Акции «Добрых дел в моей Украине объявили еще в прошлом году. По задумке организаторов, праздник должен был прийти в каждый райцентр области. 5 августа акцию принимал Мозырь. Несмотря на жаркий летний день, да еще и выходной, мозырским организаторам удалось наполнить парк зрителями, артистами и спортсменами. На одной площадке гиревики играли мышцами, рядом крутили педали велосипедисты, и тут же звонко артисты признавались любви к своей стране. Различные конкурсы, песни, танцы, мастер-классы и патриотические зарисовки. В этот день в парке было много детей в зелено-красных галстуках и молодежи с символикой БРСМ. Девиз акции «Двигайся, делай, развивайся, радуй» в этом году приобрел новое звучание. Начиная с мая 2016 года в нашей области проводится акция «Добрых дел к моей краине». И по большому счету каждый район проводит подобные массовые мероприятия. Сегодня эстафета передана Мозырскому району. Что хочу отметить, хочу сказать о том, что на самом деле в нашем районе, Мозырском районе, много добрых дел сделано на протяжении последнего времени, много достижений, результатов весомых достигли наши предприятия, организации, учреждения. И это, конечно же, вклад каждого – горожанина, сельчанина, работника промышленности, сельского хозяйства, строительства, социальной сферы. Ну и, естественно, как результат, за 2016 год ряд предприятий Мозырского района занесены как на республиканскую доску почета, так и на областную и нашу районную. Это говорит о многом. Это говорит о том, что на самом деле у нас в нашем районе работают трудолюбивые люди, которые умеют работать, умеют отдыхать, ну и, естественно, это достигать определенных результатов. Я хочу пожелать на нашей, нашей, нашей стране, моей любимой краине Беларусь, конечно же, процветания, конечно же, новых успехов, конечно же, чистого неба вот, над головой. Конечно же, хочу пожелать новых достижений, новых результатов, весомых важных и, и значимых. В этот день у многих были припасены пожелания своей стране, В Беларуси процветания, ее жителям здоровья, успехов. Вот главное из них. Пожелали бы удачи, мира, чтобы процветание, наши... трудолюбие, чтобы все было как бы хорошо, чтобы был мир дальнейшего процветания нашей стране и нашим гражданам. Пусть у каждой семьи все будет хорошо, все будут счастливы, все будут радоваться каждому дню. Чтобы наш парк процветал, реконструировался на благо нашей молодежи, наших подрастающего поколения. Быть добрее ко всем, друг другу, в частности, и желать друг другу счастья, здоровья, и все, все будет хорошо. Беларусь всегда славилась своей добротой, своим щедрой душой. И я считаю, она такая есть. По желанию и есть. Пожелания звучали со сцены. На площадке сменяли друг друга артисты, разливались мелодии. Зрители активно подпевали и позировали на камеру. Один из сюрпризов акции. Во всех городах ее снимает телеканал БТ-4. После в эфир выходят сюжеты. И каждый участник акции может себя увидеть или услышать. Акция «Моей крайне» продлится до сентября. Впереди еще несколько городов. А ее финальная точкой станет масштабный концерт. Просвящают обе Беларусь. Во время которого организаторы намерены поощрить и наградить самых активных и отзывчивых жителей гомельской области. Светлана грудько Николай Капустин, телеканал Мозаика